Всем привет, катаны, с вами Мидзуки, и у меня есть не очень хорошая новость, я снова заболела, но это не мешает мне озвучивать фанфики, так как вы уже набрали на предыдущем видео 1000 лайков, и знаете, я очень удивилась, когда это увидела. Катаны, вот вам небольшой намек на проду фанфиков, почему я ставлю эту картинку в каждом фанфике «Пойму тебя без слов». Свои догадки пишите в комментариях. Ну что ж, поехали! Маринет, дорогая, как ты тут провела без нас время? Спросила мама. Растерялась я. Хорошо, а вы как сходили в театр? Отлично. Ну ладно, уже много времени. Думаю, пора спать. Спокойной ночи, Мари. Спокойной, мам. Мама ушла, и я обратно легла на кровать и уснула. Следующий день, выходной. Я проснулась, умылась, позавтракала и позвонила Алье. Привет, Алья. Привет, подруга. Как прошло твой день рождения? Отлично. Ты сегодня свободна? Не успела я договорить, как в комнату влетает кот и выбивает у меня из рук трубку. Кот, что за дела? Мне надо с тобой поговорить. Это очень срочно. Да, мне тоже надо тебе кое-что сказать, и не только. Тогда давай на счет 3. Раз, два, три. Тики, Блак. Мы оба впали в ступор. Оба были ошеломлены. Адриан? Леди Баг? Щеки горели. И в этот раз не только у меня, но и у Адриана. Было чувство, как будто мы в огне. Молчание пугало меня и было как-то не по себе. У меня поднялась температура и ускорилось сердцебиение, и в глазах потемнело. Мари, очнись! Я была уже не Леди Баг. Что? Что это было? Адриан сидел рядом. Я резко подскочила, и мы начали говорить о том, что произошло. Мои и его щеки уже не горели. Мне не верилось, что тот самый Адриан Агрест все это время был со мной рядом. И даже не то, что был рядом, так он еще и флиртовал со мной. Мне надо кое-что сказать тебе. Я люблю тебя, Маринет. Эти слова ударили в самое сердце. Ведь он любит Леди Баг, а не меня. Ту самую героиню под маской, а не меня настоящую. Катаны, всем спасибо за просмотр. Я рада, что вы оставались со мной, пока я не выпускала фанфики. Хочу поблагодарить вас за поддержку, что вы понимаете и входите в мое положение. Также не забывайте про нашу группу ВКонтакте, где проводятся всевозможные конкурсы на рисунки, фанфики и подобное. Много классных постов и аватарок. Также там вы можете следить за событиями и новостями нашего канала. Не забывайте добавлять меня в друзьяшки, я обязательно всех приму. Также подписывайтесь на наш второй канал, на Цукину и на Юми. На их каналах тоже есть много интересных видео. Ну что ж, всем добра и всем пока-пока!